Всем привет! Сегодня будет разбор песни Виктора Цоя, песни без слов. Разбор проигрыша вот этого. Кому-то это может быть интересно, я не знаю, чувак просил в комментариях, для него я снимаю, для кого-то еще. В общем, кому интересно, смотрим, слушаем, кому не интересно, не смотрим, не слушаем. Играется в тональности ля минор, АМ. В общем, первый аккорд у нас АМ. И первая нота это ми, открытая нижняя струна. То есть играется. Открытая первая, дальше вторая струна на третьем ладу, вторая струна на первом ладу, два раза. Открытая вторая струна на первом ладу, на третьем ладу, опять первая струна открытая, вторая на третьем, вторая на первом, два раза. Открытая вторая, опять на первом, на третьем, опять открытая вместе с басом соль, то есть верхняя струна на третьем ладу. Еще раз. Что делает при этом бас? То есть я дергаю одновременно первую и пятую струну, это бас ля. Еще раз. Как играется с боем? То есть мы играем вместе с басом первую струну. И дальше боем вниз и то, что я в самом начале сказал. То есть вторая струна на третьем ладу. Опять. Бас, соль, ми, соль. То есть верхняя струна на третьем ладу открытая. Еще раз посмотрим поближе. Вот, то есть, как еще объяснить, я не знаю. Это кошка у меня чихает. Дальше у меня идет проигрыш. Такой вот. То есть мы играем аккорд ДМ, ре минор, проигрышем, то есть бас, ре, дальше третья струна на втором ладу, вторая на третьем, первая открыта. Быстро. Раз, два, три, четыре. Если по струнам, то вот это получается так. Дальше идет ми мажор. Верхняя струна, дальше четвертая, третья, вторая. И фа мажор. Как это играется с боем? То есть сначала перебор и дальше бой. Опять с басом вторая струна на первом ладу.
вторая, 5 первый, третий, 5 проигрыш. Бас каждый раз играется. То есть здесь в данном случае открытая 4-я струна ре. Через, то есть один раз я играю перебором, дальше я играю боем. Бой при этом, то есть ударяется по нижним 3 струнам ногтями вот так. Предпоследний аккорд ми мажор. Фа мажор. Можно сыграть перебором, можно как угодно. Здесь тоже можно бас сыграть просто фа, можно фа, ми, фа. То есть дальше я делаю, провожу по верхней струне, вверх-вниз. И повторяется все. Да, на аккорде соль. То есть бас я играю не только соль, а еще и другие струны. Получается 5-я струна и 4-я струна на аккорде соль. То есть чередуя. Можно просто соль. Можно так. Ну, дальше играется сама песня. Играйте ее как хотите. Я играю, то есть большим пальцем играю бас. Дальше 3 пальцами я бью по струнам. То есть у меня получается звучат 4-я, 3-я, 2-я, 1-я струны. Бас я играю большим пальцем. Кому интересно, вступление играется к этой песне. Это 7-й лад, струны 4-я и 5-я. Начинается с 5-й, то есть на нее чуть-чуть нажимаем, так же как на 12-м, например, только на 7-м. То есть 1, 2, 3. 5-я, 5-я, 4-я. 5 раз 5-я, 4-я, 5-я опять. Как-то так, кому интересно, ставьте лайки, что там